Ой, Владик, уже с магазина выходим, говоря, щавель, там мы забыли купить. Я не пойду туда, на рынок, и я не пойду, пойдем, а там уже должен быть, бабка тут продается, у нее всегда бывает зачастую щавель. Пошли, купили щавля. Надо пойти борща пожарить. Да, доедайте борщ. И это. А зашли ж уже за этим нету. Нету 150 рублей, да. Только по этим.